этом году у нас с сыном, мы с младшим, 5 апреля, когда началась такая беда у нас в городе, начала свою работу русская община. Да. И мы сейчас с сыном вступили в эту русскую общину, которые помогают, взаимодействуя внутри общины и всем, кто нуждается. В первую очередь сейчас помогаем всем тем, кто бедствует, участники у них, мужья, дети, после наводнения, СВО, правильно? да, после Участники наводнения, и СВО. всем пожилым людям. Лариса, вот раз такое вот рассказали, я впервые слышу, давай мы скажем людям, куда они могут обратиться за помощью, если что-то есть необходимость. Русская община где-то находится? Она находится на Гагарина, Так. в доме ДСАФ. ДОСААФ. Да. Я почему это говорю? Я только приехала из Челябинска, где нам заказывали в Челябинске медикаменты для города, медикаменты. Но тем не менее, значит, площадь Гагарина. Да. И вот, понимаете, это соответствует внутреннему состоянию. Помощь внутри общины и помощь всем, кто нуждается. Теплые взаимоотношения, помощь вот этой. Сейчас люди настолько отвыкли уже, что о них могут заботиться. И когда вот мы приезжаем, вот, ну, честное слово, тут слова вот благодарности – это бальзам на душу, больше ничего не надо. Ну что ж, дорогие девочки, мы переходим ко второй части нашей передачи «Встреча у камина», а встреча еще с выпуском через 45 лет. 45? 45. Господи, тогда ж сколько мне лет? Если мы не виделись 45 лет, и мои выпускники. Пусть гадают. Какие тебе зрители? Да, пусть гадают. Вечные, что ли, как Баба Яга? Я вот, девочки, что хочу вам сказать. Значит, конечно, моим наставником в 25-й школе, моим воплощением, с кого я брала пример, кому я подражала по жизни, кто меня вел по жизни, была Маргарита Борисовна Черкова. И когда в день ее похорон я позвонила директору школы в Оренбург Владимиру Васильевичу Попову, он тогда возглавлял областной отдел народного образования, он сказал слова, которые я не забуду. Это было незадолго и до его смерти. Он сказал, что он пишет книгу об образовании в Оренбуржье. Первое. А второе, в отношении нас он сказал: я помню всех, кто воевал и строил, себе не накопивших ни копья. Вот запомнила эти слова, как вот высечено. И прямо повторил он: я помню вас всех, кто воевал и строил, себе не накопивших ни копья. Это были в моей жизни последние слова замечательного педагога, такого масштаба огромного на все Оренбуржье, который нам читал свои стихи со сцены. Вы помните, какой он был творческий человек, который создал эту школу 25-ю. И вот в память о котором мы, наверное, и собрались через 45 лет. И хотим вспомнить его добрым словом. Вашим классным руководителем была Софья Юрьевна Князева. Да. Мы потом по жизни с ней еще встретились, когда она стала директором Орского школы-интерната. По-моему, 33-й, да? Она сначала была району Ленинского района. Ленинского района, да, а потом уже перешла вот в директор. Обратили внимание, какие люди окружали ваш выпуск и вас? Да. Вот люди какого масштаба? Вот. Кого вы еще сейчас вспоминаете? А наша Эльмира Алексеевна Глазунова. Эльмира Алексеевна Глазунова. Наша прекрасная. Клавдия Арсентьевна. Это вот фамилия Берникова. Берникова, да. А Ульяновы у нас муж и жена. Да, Александровна. Да. Мы все помним. Они были замечательные педагоги. И Виктор Степанович, по-моему, Ульянов, ее муж, математик, да? Да. Вот, он тоже ушел, вроде так сказать. Сивагина Любовь Васильевна. Вот Сивагина Любовь Васильевна, химию вела. Она взяла как раз то направление, которое вел Владимир Васильевич Попов. Да, они два химика были в школе. Сначала у нас химию Владимир Владимирович
Владимир Еще у Васильевич. нас Васильевич был замечательный передавал. учитель истории Плющев Георгий Да. Георгиевич, который пришел к нам сразу по окончанию университета Новороссийского. Да. Демонстрации. Молоденький. И было дело, что наши ученики устраивали ему бойкот, потому что у нас очень часто менялись учителя истории, помните, да? Да. И мы просто в лице его получили подарок судьбы. Дело в том, что Он где-то есть уже, он да, настолько дал нам много знаний, советов жизненных. Он нашел общий язык с нами, выпускниками, подтянул нас по этому предмету Блестящий и стал знания. замечательным Знания, даже да. другом для нас. И 1 июня Да. мы были на связи с ним. Да, Был звонок, мы его видели, он с нами общался. Да, он живет в своем родном городе Новороссийске, окончил аспирантуру, кандидат наук. И потом, вы помните, вот мне кажется, что вот вы встречались, сейчас читали какие-то стихи, нет? Не читали? Да, читали стихи. Вот давайте немножко вспомним о том, что мы все любили читать стихи. Вот давай, Но вот Наташа. прежде чем прочитать стихотворение, я хочу сказать, что вот вы сейчас немножко затронули тему учителей нашей школы. И я сама работала учителем. И всегда своим ученикам, своим коллегам-педагогам говорила на всех празднествах, которые у нас проходили, я всегда говорила, что мне в жизни несказанно повезло, потому что у меня были замечательные, просто необыкновенные учителя, которые были замечательны не только как специалисты своего дела, профессионалы своего дела, но и как личности. Вот на заметку всем, кто сейчас работает в школе. Вот придумали вот эти рейтинги, да? А у нас была честь школы. Мы боролись за честь школы, защищали честь школы на спортивных соревнованиях, на творческих Даже мероприятиях. газета была Да, за честь. на творческих мероприятиях. Художественная самодеятельность. Да, мы все вообще делали было сами, мы жили в школе. Вот вспомните, мы не хотели 5 оттуда часов ходить. домой приходили, У нас как был родители. почти в каждой школе был свой инструментальный ансамбль. Да. То есть у нас были учителя, которые зажгли нас на всю жизнь, дали нам крылья, дали возможность, чтобы наши глаза горели и души наши грели другие души. И в связи с этим я прочитаю стихотворение Леонида Мартынова. «А ты, входя в дома любые, и в серые, и в голубые, прислушиваясь к звону клавиш и на вопрос даря ответ, скажи, какой ты след оставишь? След, чтобы вытерли паркет и посмотрели косо вслед? Или незримый, прочный след в чужой душе на много лет?» Вот, Татьяна Александровна, вы и все наши остальные учителя, которыми мы всю жизнь гордились, оставили глубокий, прочный след в наших душах. И когда я работала учителем, я всегда стремилась к тому, чтобы оставить след в душе тех детей, родителей, бабушек. Это действительно так, поэтому примите от нас, от всего сердца, от нашего выпуска, который встреча состоялась, этот замечательный. Это выпуск 1979 года. Спасибо года. большое. А я хочу, девочки, сказать, что свой девиз по жизни я выбила на яшме. Быть светлым лучом для других, самому излучать свет. Вот высшее счастье для человека, какого он только может достигнуть. Я очень счастлива, что через 45 лет кому-то из вас пришла идея собрать вас. Вы, конечно, собрались не в таком количестве, а 2 класса, 10 А и 10 Б. И просто сейчас перечислите ребят, которые приехали спасибо, на эту вот встречу. я тоже хотела Да. об этом сказать. Вот нас организовал Сережа Ксенофонтов. Он закончил медицинский институт. Роман Одиноченко привел в действие всю эту машину сборов наших. Он тоже закончил медицинский институт и работает в Орске. Я думаю, эта фамилия на слуху. Вообще, когда нам сказали, что сюда прийти, вот честно,
Не то, что боязно было, а как-то, ну почему несколько человек? Ведь нас так много хороших. Я всех вас пригласила. Как много так нас хороших, достойных. И не только вот те, кто окончили вуз, но и те, кто работали обычными рабочими на заводах, они все имеют то высшую категорию сварщика, да. то еще что-то там. Да? Все хорошие специалисты. Вы всех назвали, кто собрал? Нет, конечно. Галя Качалова до сих пор. Нет, нас было 16 человек, Да. которые пришли на эту встречу. Но вот некоторые не пришли. Вот Галя Качалова всю жизнь проработала учителем математики, насколько я знаю, да? Арестова, Потом это Лариса. Арестова Лариса приходила, она Переселкина. работает у нас на рынке очень много лет. А кто приехал-то тут? Приехал. Ветеринар. Ну, мальчишки в основном с Павел ребенком Машинков приехали. приехал. Мишаков Сережа работает много лет в Оренбурге в краеведческом музее. Да. Он тоже приехал. Тоже Да, приехал. да, да. Машинков Павел приезжал, но работал он сейчас тоже на пенсии медработник. директором школы, учитель математики и физики, проработал много лет директором школы, вот не буду обманывать в каком районе, нашей Оренбургской области. То есть Любовь Лыкова. Любовь Лыкова, скажи, Они, что по-моему, ты. русский язык, литературу русская заканчивали. литература, Филфак. Да, она закончила. Анна да, Аганесян, да, да. филфак Аганесян, да. закончила. То есть Поэтому- вы сделали огромное дело. Идея, Женя конечно, Газукин. Женька, Женя Газукин. забыли вообще. Иньяс. и Саша Клей. Саша Клей не смог прийти. наш. Жуматаев его затопила. Жуматаев была. До сих пор Династия. рисует картины. Он же как нас выручал, И там когда одели на всех женой, они мероприятиях всегда там, рисовал да. обрисовку. Ну вот видите, не кончается у нас встреча Да, с да, да. выпускниками. Извините, кого мы не вспомнили сейчас, просто времени нет, не И перечислили. волнуемся. Мы вас всех любим. Что ж, дорогие девочки, спасибо, что пришли, Вам спасибо. что представили Спасибо. целый 2 класса, 10 А и 10 Б школы номер 25, 25 школы, и я, в прошлом педагог этой школы, завуч по воспитательной работе, а в настоящее время автор и ведущая телепередачи «Встречи у камина» Татьяна Фрик. До свидания. До свидания.